Множественные авиакатастрофы, глобальная трагедия. У нас появилось подтверждение, что без предупреждения и сигналов тревоги уже разбились не меньше 700 самолетов. Существуют догадки и опасения, что была проведена скоординированная кибератака. Террористы здесь вообще ни при чем. Небеса падут и рухнут на землю, словно куски стекла. Пальцы Бога опалят нашу землю, и на человечество спустится бесконечная тьма.